Обучение джиу-джитсу не просто требует, чтобы вы двигали своим телом во время выступления или тренировки. От вас ожидают, что вы будете делать это с разной скоростью, выполняя серию необычных и часто непредсказуемых движений, в то время как кто-то другой активно сопротивляется вашим усилиям. Именно поэтому в спортивном клубе Сунжа БЖЖ большое внимание уделяют разминочному процессу. Шили Отаурсу, Яндери Отаурсу последний соревнования. Шили разных категорий жертвовать. Борьба, греко-римский, бокс, ММА, грэплинг. Да. Схватки какая стигач. Так, вольник еще у вас. Борьба яка первый. Тигач 30 килограмм кофе Аурсу. 20 тысяч такая. К Яндери Отаурсу, тигач сей легкая веса Отаурс 34, тигач кофе Аурсу схватки какая. Расул Ханс легкая веса вот шхолдари. Из крохотers. Без борь соперник бори. Так когда Ханс легкая веса шлет без мбия. 3-4 лета гос, иншаллах. В спортивном клубе Сунжа БЖЖ тренируются свыше 100 ребят в 2 смены, ну а мы приехали в то время, когда здесь тренировочный процесс проводит младшая группа. Изначально мы занимались в школе, в 5-й школе, была секция у нас, взрослые дети все вместе занимались. Потом перешли вот в этот зал, арендовали у нашего друга Руслана Белхароева, он нам предоставил вот такой зал. Потихоньку начали обустраивать зал. В 2016 году вот открыли зал Сунжа БЖЖ назвали вот название клуба. И вот на сегодняшний день у нас уже не клуб, а как бы уже академия идет, академия Сунжа джиу-джитсу. У нас уже есть свой филиал в Сунже, 2-й зал открыли. Потихоньку развиваемся, есть пару групп, 5-6 групп у нас детских, также есть взрослая смена, дети занимаются. Техника джиу-джитсу комбинирует броски, заломы, удушения, болевые приемы, удары, воздействие на болевые точки. На сегодняшней тренировке ребята отрабатывают варианты перевода в партер, ведь любая борьба начинается именно со стойки. Если мы продернем руку, то мы забираем спину. Нам надо пройти в ноги. Что мы делаем? Мы его отвлекаем на эту руку, на перевод. Раз, отвлекаем, видите, узор. Вот до середины, вот здесь останавливаем руку. Дальше не надо ее убирать. Видите еще? До конца, оконечный язычок. Вот, как только она доходит до середины, делаем короткий шаг на него, отсюда. Хватаем правой рукой ногу. Вот. Раз, короткий шаг и правой рукой ногу, левой рукой держим его руку. Сюда. Видите? Вот сюда. Дальше. Уходим на вторую ногу. Можем за спину выйти, смотря как он себя поведет. Если он на меня поворачивается, то вниз посадили. Если от меня уходит, то за спину уходит. Так дальше всегда надо работать, отталкиваться от того, как соперник себя поведет. Вот, если же он идет на меня, то фудовый обычно. На меня лезешь, что мы делаем? Под себя сажаем. Вот, правую ногу убираем, под себя сажаем. Видите? Потом сразу же обходим. Если же он уходит туда, то что мы делаем, если он туда уходит? Да, за спину уходим. Спину забираем. Видите еще? Всегда работайте. Смотрите, как работает ваш соперник. Куда он дергается, как он защищается. От этого
Отталкиваться здесь, бомбы без. Давай, два варианта делаем. Если он вперед уходит за спину, если он на вас идет, под себя сажаем. Еще раз. Убираем, прошли в ногу. Видите? Раз, корпус, два нога. Если на меня хаверзи, сразу же под себя. Хожу правую. И кот хабохш. Вниз сажаем. Отсюда сразу же проходим. Второй вариант. Раз, два. Сюда он уходит, за спину выходит. Понятно? Смотрим. Хожу. По одному разу посадить. Ой, право-влево. По одному разу за спину долой. Получается 4 раза всего. 4 раза один делает, 4 раза второй делает. Всем понятно? Два варианта. Давай, пошли. Ахмед, расскажи, сколько лет ты занимаешься этим видом спорта и вообще как ты начал заниматься здесь? Ну, мой папа начал заниматься, я с ним потихоньку начал ходить, и так уже 4-3 года. Тебе нравится этот вид спорта или папа все-таки тебя заставил заниматься этим видом спорта? Нет, мне нравится. Вот смотри, за эти 4 года ты выступал уже где-нибудь? Да, очень много где. И в Дагестане, и Андере, и Назране. И какие места ты занимал? Больше раз, наверное, первое получалось. Тебе нравится выступать? Да, но иногда бывает волнение. А как ты справляешься с волнением? Просто вспоминаю тренировки, как тут делаю, как борюсь. То есть ты стараешься думать, что ты просто тренируешься, да? Ну да, как борьбу. Тут как дерусь с напарниками. Вот смотри, если говорить про ваш тренировочный график, вот сколько у тебя тренировок бывает в неделе и насколько у вас сложные тренировки? Ну, смотря на какой смене. Вот, когда я был в первом классе, была первая смена, я ходил в 3 часа. Сейчас у меня уже вторая смена, я в 4 классе, я хожу в 7 часов, там уже посложнее. И парни больше. И все равно справляюсь. На сегодняшней тренировке с ребятами работает самый титулованный ингушский джитсер и основатель клуба Сунжа БЖЖ Илес Хашагульгов. Во время занятий Илес старается передать своим подопечным годами накопленный опыт. Рассказывать об этом можно очень долго, но интереснее будет самим послушать и увидеть. Вовремя надо реагировать. Узор, сулах, ташхалари, проблемы ахчон, атух. Поэтому надо оттягивать ноги. Что мы делаем, Хажлыш? Яркильгиш Гойша, вот он забрал, вот он хороший захватится. Гойша, отсюда, если я захочу забрать захват на Кимуру, узор Кимура, халхудусом, потому что руки прижаты, вот, сразу же, одновременно, проходит момент, и в этот момент надо делать. Что я делаю? Проходит, оттягиваем заднюю ногу, вот, назад оттянуть бибиша, проходит, и одновременно дыша. Не должно быть так, чтобы проходит, оттянуть, правый клик, самучал от сразу, кисти-то. Видите, кисти-то лача. Алус. Одновременно оттянуться держа. Кильгиш узливай. И как оттянуть пеш, кильг сразу на кисть давай. Лишний раз хавяй сейчас. Вот он оттягивает. Раз, видите, кисти-то борьбой. Большой палец масса, мучахал без на Кимуровой захват. Сверху всегда, вот тут вот. Одновременно сразу рука заходит вот здесь. Контроль больше, плечо надо контролировать. Самое важное плечо, да. Самое главное, если вы не дотягиваете, сразу проблем мягче. Главное взять захват здесь, с плеча. Как больше, Аллах бы, дальше что я делаю? Вот я зафиксировал, вот захват. Халацию сразу, халацию еще. Не обязательно. А лучше же, духча, худу. Потом одежда было неправильно. Надо на лету разворачиваться. Когда я падаю, в этот момент разворачиваться. Давай. А лучше же, и правый круг. Мухат хадатос, штас одежду. Вот сюда падаю, разворот идет. Видите? Нижний кок хожу и нижний кок. Крючок больше, фиксация. Вот нижний. Правая нога, вот здесь контроль. Вот сверху накрываю, чтобы он не ушел. Кимура кильмуча ходит, уз дахчу, уз. Руку сюда надо перетащить, вот, на его спину.
Самое важное контроль футвей, они догонят. Самое важное футбол чесать. Локти надо зажимать обязательно. Хожу на себя локти, вот здесь, на себя, на свой корпус локти. И аккуратно тянем по его позвоночнику, руку вверх ведем. Вот сюда. Аккуратно, кацеертыш, медленно. Нельзя, хожулай, как только он делает проход, нельзя думать, стоять. Все сразу же оттуда дышим. Одновременно все, проход, езжай. Шаг назад, кисть. И сразу клик, что вы. Смотрите, сахешал, как только он делает проход, вот отсюда, раз, берем, падаем, накидываем. Локти зажимаем, делаем аккуратно. Нижней ногой контролируем его ногу, верхней ногой таз контролируем, чтобы он не ушел. Понятно вам? Угощ будешь сейчас нижней ногой, как я контролирую его ногу. Баргой сейчас крючок мечаем. И крючок будешь сейчас сверху, таз контролируем, чтобы он курок не сделал. И здесь делаем. Всем понятно? Видишь? Давай, по 2 раза еще. Наблюдая за тренировками джитсеров, у многих возникает вопрос, чему учат в джиу-джитсу. Ответ прост. Джиу-джитсу учит быстро оценивать противника и пользоваться своим преимуществом, которое есть у каждого. Вы небольшого роста – это преимущество. Имеете гибкое тело – преимущество. Вы 2 метра ростом – это тоже ваше преимущество. В Ингушетии бразильское джиу-джитсу начали развивать относительно недавно, но несмотря на это, он сразу полюбился местным ребятам. На сегодняшний день в нашей республике уже функционирует 5-6 клубов, развивающих данный вид спорта. Пару недель назад у нас закончился чемпионат республики, который проходил в Яндаре. Его проводил наш президент федерации грэпплинга Назир Хадзиев. И на этом чемпионате по итогам года за первое место забрал Азамат Шабилов со своим клубом «Гарак». Вот, очень хороший результат показали его ребята. Также очень серьезная команда в Сунже находится. Самые такие опытные, можно сказать, у нас в республике команда Сабр джиу-джитсу, Имрана Магомадова, тренер. У Имрана очень титулованные спортсмены, дети. В основном у него дети, подростки. Сейчас уже многие чемпионы мира, которых я знаю, уехали учиться за пределы республики. Подрастающее поколение тоже очень хорошие, сильные спортсмены. Также в Магасе есть зал, Магас джиу-джитсу. Там преподает мой ученик Беслан Картоев, очень хороший тренер. Также показывает очень хорошие результаты. Буквально пару недель назад я сам тоже выступал на этом чемпионате, ACB, чемпионат мира клубно. Там показали очень хорошие результаты Беслана ученики. Заид, ему 5 лет, тоже выиграл, самый молодой у нас в республике чемпион. Заид взял первое место. Также пару учеников Беслана заняли первые места. В 2016 году в городе Сунжа состоялось открытие первого спортивного клуба по бразильскому джиу-джитсу Сунжа БЖЖ. За 7 лет кропотливой работы воспитанники Илеза Хашагульгова приняли участие практически во всех турнирах на территории нашей страны, а на некоторых соревнованиях вместе с учениками выступает и сам Илез. Есть призеры чемпиона СКФО, есть призеры чемпионата России, Кубка России есть. На клубных чемпионатах мира выступали ребята, брали первые места, также становились призерами многие. На Кубках мира тоже выступали. Практически, можно сказать, на всех соревнованиях мы выступаем, которые есть в России. Также просто у многих не получается за пределы России выезжать. Я сам пытаюсь ежегодно выезжать, выступать. Детей пока не возил именно
в Абу-Даби бывает чемпионат мира ежегодный, один из самых престижных чемпионатов в мире. Есть планы, иншаллах, я сейчас думаю, еще через год они уже выйдут на другой уровень, и уже есть спонсоры, которые мне предлагали, которые будут спонсировать, помогать, чтобы дети выехали туда. Я планирую, чтобы со мной поехали пару человек, пару детей, чтобы выступили, почувствовали эту атмосферу, чтобы у них был новый опыт. Бразильское джиу-джитсу – это позиционная борьба, главной целью которого является выйти в выгодное положение и сделать болевой либо удушающий прием. В отличие от силовой борьбы вольной или классической, в позиционной борьбе бразильское джиу-джитсу физическая сила, как правило, не играет главной роли. Также в бразильском джиу-джитсу есть строгие правила. Запрещено наносить любые виды ударов, суставные замки, удушающие приемы, блокировка позвоночника. Все эти правила применяются для того, чтобы минимизировать нанесение травмы во время схватки. Бразильское джиу-джитсу – одно из самых популярных боевых искусств в мире ММА. Сейчас оно входит в тройку главных стилей в UFC. Но бразильское джиу-джитсу вышло шире просто спорта. Им занимаются известные люди разных сфер деятельности – актеры Том Харди и Киану Ривз.